Каждый день летают, что-то высматривают, наверное. Два вертолета, вот, постоянно. Может быть, они патрулируют что-то, но, в общем, летают раз по 5 на дню. Собрала кабачки молодые, 3 штуки. Хочу потом пожарить. И набрала 8-литровое ведерко огурчиков. Сейчас брат приедет, заберет. Бабушка хочет их продать на рынке. Потому что закрывать мы уже много назакрывали огурцов. Так что пока передышка у нас. Пусть пока продаются. Свинка доедает свой огурец. Любит она очень огурцы. Она практически воду не пьет. Вот она на одних огурцах, на листьях салата. Морковку мы ей даем. Да, малыш? Малыш-галыш, ты что пугаешься? Не ешь? Ну, кушай, кушай. Я пойду сейчас блинчики готовить. Хочу блинный тортик сделать. Ух ты, малышка. Так, молочко подогрела немножко. Так, на глаз я все делаю. Достала вот яйца. Сейчас добавлю 2 яйца, соль, сахар, разрыхлитель и муку. И буду делать блинный торт. Так, ну что, я в процессе. Замесила тесто. Оно у меня получилось такое вот, жиденькое. Сковородка почти нагрелась. Кстати, еще хотела показать. Муж мне с подвала, в общем, он лазил там за банками и нашел упаковочку вот таких вот бутылочек под специи. Мне так они понравились. В общем, я в эту бутылочку налила нерафинированного пахучего масла. Мы его добавляем в салаты, вареный картофель. Очень вкусный. Вот в этой баночке гранатовая соль, перемешанная вместе с адыгейской солью. С морской, в общем, я так поняла, по объяснениям продавца. Это паприка, а это аджика. Вот так у меня теперь все в порядочке, все специи. А то из пакета очень неудобно было доставать. Так, залила я блинчик. Одной рукой неудобно и заливать, и по сковородке раскатывать. Все, ждем, когда у меня сготовятся все блинчики. Так, напекла блинчиков. Получилось 11 штучек. Такая горочка небольшая. Ну, такой небольшой тортик получится. Андрей, ключи под замком. Там, где денежка лежит. Закрывай калитку. Вредный. Идем на речку. Ну что, будешь, может, купаться-то? Ты же у нас жаркий. Тебе жарко. Да, что-то дядя Дим с тетей Таней долго. Ну, потому что, наверное, заводов много. На 2 завода они поехали. Че много-то? Ну, а собеседование правильно будет еще? Не знаю. Собеседование. Да. Заснять Татьянину теплицу, Андрюха. 2 или на 3 часа. Ой, хорошо, что нам никуда не надо, да, Андрей, сегодня и завтра. Мы только отдыхаем. Нет, мама, сегодня нужно пойти, знаешь, куда? Я в таком прикиде. Погулять. Мы и так гуляем. Мы до магазина с тобой дошли. Ну, И обратно. Вон там дальше пройти магазин. Там дальше магазин. Все для пчел. Ты что, пчел разводишь? Мы гулять будем. Нет, Андрей. Мы и так с тобой гуляли почти час. Это мало. А ну Нормально. 2 часа. Или 2-1,5. Нет, нормально все. Так, спуск к речке. Либо 1,5. Взяли с собой вот такой пистолет. Сейчас будем обстреливать Андрюху. Да, Андрей? Меня? Да. Я шли плавать. Ой, смотри, костер все еще дымится.
Значит, там еще не все прогорело. Ну, со временем потухнет. Вот так. Как сразу солнечно стали. Тут все расчистили. Деревья, да? Пописать хочу. Андрей, тебе что дома не писается? Так. Андрей, тут у нас 2 кресла, стол, все дела. Тут еще уточки плавают. Ой, что-то жарко, я в кофте нарядился, Андрей. Ты был прав, что здесь жарко. Ну, а так вот солнышко скроется, и все равно будет холодно. Тогда ты замерзнешь. Ой. Андрюха. Я забылась. Отдыхай, отдыхай. Сейчас я тебя буду пшикать. Так, давай. Для истории. 23 градуса на улице, вода прохладненькая. Андрей решился. Ты морж. Да ты прям раз-два и вылезай. Сплавай прям туда-сюда и вылезай. Давай прям. Точно можно мочить? Да мочи, потом снимешь их. Давай. 1, 2, 3. Ух. Давай обратно, в обраточку. Во, холодная? Хорошенько. Ну и все, давай, вылази, трусы снимай и одевай штаны сразу. Отлично? Да. Вставай на солнышко. 23 градуса. Дай 5. А ты что не хочешь? Да ну, это надо купальник одевать идти, я не хочу. И потом, если придем, Ну, может быть. То... Что, снимай труселямбы, одевай штанямбы. камеру только выключи. Хорошо. 1, 2, 3.